Но нам-то надо делать выводы из этих уроков. О том, что алкоголь является оружием массового уничтожения не только людей, но и целых народов, знали и знают все без исключения претенденты на мировое господство. Алкоголь является оружием массового уничтожения не только людей, но и целых народов, знали и знают все без исключения претенденты на мировое господство. В частности, Гитлер. Гитлер был не дурак. Это был матерый враг нашей страны. Так вот, в 1942 году Гитлер, формулируя основу оккупационной политики на завоеванных восточных территориях, в своей директиве написал всего 3 предложения. Необходимо свести славян до языка жестов. Никакой гигиены, никаких прививок. Только водка и табак. Водка и табак. Гитлер знал прекрасно, что водка и табак выметут ненавистных ему славян через 2 поколения, без всяких крематориев и газовых камер. А в недрах СС, этой преступной фашистско-масонской организации, был разработан детальный план уничтожения алкоголем великого украинского народа. Вся Украина попала под оккупацию. Так вот, этот изуверский план предусматривал продажу украинцам дешевой копеечной водки, но только в обмен на книжную макулатуру. Были организованы приемные пункты, на которые человек приносил связку книг, в основном духовного содержания. Вес на вес ему наливали водку, но водку выдавали при одном условии. Он должен был сам пойти эти книги на костре сжечь, сам должен был сжечь. Таким образом, эсэсовцы предполагали уничтожить духовное богатство народа, книги, и выродить народ с помощью алкоголя. Чтобы покончить с этим алкогольным геноцидом, а то, что творится у нас сейчас, это самый настоящий алкогольно-табачный наркотический геноцид нашего народа. Все у нас в Новосибирске, все заводы развалены, все колхозы, совхозы развалены. Единственный завод, который в 4 раза увеличил объем производства, завод «Винап», который выпускает пиво, вино, водку. А рядом еще один точно такой же поставили, круглые сутки работает. Гитлера-то нет. Но программа-то Гитлера, она ведь реализуется ровно на 100%. Недавно на русском языке была издана книга Джона Колемана под названием «Комитет 300». Джон Колеман, полковник английской разведки, 30 лет служа в разведке, он изнутри изучал тайные механизмы управления глобальными мировыми процессами. И в этой книге он пришел к выводу, что всеми глобальными мировыми процессами управляют 300 богатейших семейных кланов мира. Он их так и назвал «Комитет 300». Эти 300 семейств связаны между собой жесточайшими тайными масонскими связями. Они определяют мировую политику, а мировое правительство страны Большой Семерки, как марионетки, выполняют полностью их волю. Так вот, в 70-е годы прошлого века Комитет 300 заказал очень важную научно-исследовательскую работу. Когда эта работа была сделана, результат оказался просто ошеломляющим. Выяснилось, что природные ресурсы на Земле ограничены. И для комфортного проживания в течение 3-го тысячелетия на всех землян природных ресурсов не хватит. Хватит природных ресурсов только для 1 миллиарда человек. И этот комитет 300 сформулировал теорию золотого миллиарда. С 1970 по 2070 год на Земле должно остаться не более 1 миллиарда людей, на которых хватит природных ресурсов. Остальные 5,5 миллиардов подлежат безусловному и поголовному уничтожению. Кто же попал в этот золотой миллиард? Попало население США и Канады, Западная Европа, Восточная не попала, попал Израиль и Япония. Мы, русские люди, в этот золотой миллиард не попали. И это мировое правительство и Комитет 300 запустил программу глобального уничтожения народа населения Земли. В 70-е годы на Африку, откуда ни возьмись, напал СПИД. Сейчас около 40% в Африке заражены СПИДом, и Африку они уничтожат СПИДом и голодом. Нас, северные народы, они решили уничтожить алкоголем, табаком и наркотиками. А мусульманские народы, которые не берут ни разврат, ни алкоголь, они просто решили уничтожать войной. Просто решили уничтожать физически войной. И все вы, наверное, помните, что 11 сентября
были разрушены 2 башни Всемирного торгового центра. Первое сообщение заледенило душу. 50 тысяч жертв. Крупнейший в мире террористический акт. Через 3 дня 9 тысяч жертв. Через неделю 4,5. Окончательные данные, там погибло 1500 человек. Из них 600 это полицейские и пожарные, которые приехали тушить, спасать, их завалило. 900 человек в этих 2 башнях погибло. Где жертвы, Зин? Почему никто не погиб в этих башнях-то? А оказывается, за месяц до этого теракта по всем масонским тайным изданиям было опубликовано прямое предупреждение о том, что готовится атака на Всемирный торговый центр. В русскоязычном масонском журнале для богатых называется «Обустройство и ремонт». За неделю до теракта, 3 сентября, за неделю до теракта, на передней обложке они нагло опубликовали вот эту картинку, на котором изображены 2 башни Всемирного торгового центра, на их фоне белый флаг. В этом флаге знак, запрещающий стоянку, нахождение в них. Причем в этом знаке опять 2 этих башни. Показано, где будут находиться радиомаяки, радиомаяками наводили самолеты. И показывает, что верхушка будет сожжена, сгорит. Рядом простейшая расшифровка. Атака с воздуха 11 сентября. Все они прекрасно знали. Месяц оттуда эвакуировали персонал, оргтехнику. Даже сундуки с золотом повынесли. Кто там погиб? Погибли лифтеры, гардеробщики, буфетчики, уборщики, обслуживающий персонал. Вы понимаете, это не просто поджог Рейхстага, это поджог 1000 Рейхстагов. После этой провокации Соединенные Штаты, самый главный мировой террорист, сказали: плевали мы на все ООН, плевали мы на все международное право, мы любую страну сейчас объявляем укрывателем террористов, начинаем бомбить, пусть нам хоть кто слово скажет. Пусть хоть кто к нам не присоединится. Вот видели вы, в Ираке 38 стран дураков присоединилось, в том числе Украина. Послала туда своих, так сказать, людей подмазаться к этому делу. Они под эту марку разбомбили Афганистан, Ирак, сейчас будут Сирию, ну и так далее. То есть это уже бандитизм высшего класса. Высшего класса бандитизм. Ну а если кто-то еще сомневается о том, что эта программа идет, я вам зачитаю официальную бумагу. 7 сентября 2000 года независимая газета опубликовала доклад Игнатова. Это генеральный директор информационного аналитического агентства при управлении делами президента Российской Федерации. Официальное лицо. Называется его доклад «Стратегия глобализационного лидерства для России». И вот послушайте, что пишет этот чиновник в этом докладе. Ключевым фактором, влияющим на современные глобализационные процессы, является деятельность мирового правительства. Следует признать, что эта надгосударственная структура вполне эффективно исполняет роль штаба нового мирового порядка. Однако в своей работе эта организация ориентируется на интересы малочисленной элиты, объединенной этническим родством и инициацией в ложах деструктивной направленности. Данное обстоятельство, узурпация власти в мировом правительстве хасидско-парамасонской группой, требует скорейшего исправления. И далее он пишет: препятствием на пути нашей страны в число лидеров глобализации следует считать и неконструктивную позицию мирового правительства. Выдвинув теорию золотого миллиарда, мировое правительство искусственно ограничило число людей и стран, которые имеют право на участие в глобализационных процессах на лидирующих ролях. Россия, по мнению хасидско-парамасонской группы, не должна входить в число таких лидеров и рассматривается исключительно как источник сырьевых ресурсов для нового мирового порядка. Как говорит